Всех приветствую на своем канале, меня зовут Ирина. Тема сегодня будет «Ветер перемен, что приготовила вам судьба». Будьте добры, пожалуйста, подумайте о себе любимой, либо о себе любимом. Все-таки трактовать, конечно, буду под девочек. Дам секунду. Знаете, такое ощущение, как будто кто-то пытается заполучить вашу жизнь. Вот кому-то ваша судьба, ваш успех, ваш образ жизни, то, как вы выглядите, очень нравится. Здесь мне показывают женщину-соперницу, которая, скажем, хотела бы, чтобы у нее в жизни было так. По крайней мере, мне показывают, что здесь дама хотела очень быть на вас похожей. Такая информация идет. Дам вам время настроиться, также это сделаю сама. Вот какой раз уже в раскладах фоном идет какая-то дама, которой вы не даете покоя. И могу сказать, ей очень выгодно, когда вы разочарованы в жизни. Она прямо как кайф получает. Такое ощущение, как будто это конечная точка ее счастья, ее какого-то плана. То, что идет, девочки, так и говорю. Итак, изначально я посмотрю вашу сигнификацию, и дальше мы пойдем, полетим по пунктам. Мне показывают человека, который, возможно, какой-то период времени не мог сделать выбор, куда ему идти. Давайте посмотрим. Возможно, девочки, вот у кого-то заторможенность в делах была связана с тем, что вы могли надеяться на какие-то отношения, и, скажем так, говорили стоп своей реализации. Да, вы могли работать, зарабатывать деньги, но могу сказать, ваш успех в делах совершенно не в том месте, не в той точке, в которой вы, допустим, на данный момент находитесь. Здесь вы делали выбор. Возможно, у кого-то стояла проблема переезд. Да, здесь могла стоять проблема переезда. Это могло быть смена съемной квартиры, допустим, либо продать свою квартиру, купить в другом районе, либо переехать в другой город, либо переехать в другую страну. Вот здесь вы стояли, могу сказать, длительное время на выборе, надо мне это или не надо. Повторяю, выбор мог касаться как выбора своего пути,
это ваша трудодеятельность, ваша занятость. Также это могло быть выбор места жительства. И какое-то время вы определили себе некую зону комфорта, в которой вы пребывали, и, возможно, как бы и денег хватало, и сами себя уговаривали, что вас все устраивает, то есть какое-то время находились в бездействии. То есть план, который у вас был в голове, допустим, да, что-то менять в своей жизни, не скоротечно вы принимали решение, здесь было время дано самому себе на подумать. Мне показывают здесь такой затяжной прыжок, растянуто время в принятии решения. Сейчас я могу сказать, мне показывают, что вы начали действовать. Вы совершаете прорыв, видите, куда двигаться, чего вы хотите, и здесь вы начинаете шевелиться. Мне вот такого человека здесь показывают. Дамы, кому сигнификация подходит, мы с вами летим дальше. Вы можете сами загадать период времени, допустим, что приготовила вам судьба, какой ветер перемен войдет в вашу жизнь, в какой период времени. Возможно, я не сказала об этом, я чуть-чуть помолчу, дам вам время загадать срок. Надеюсь, все успели загадать критерии времени. И так мы едем дальше. Дам секунду. Мне здесь показывают в плане работы, вы в том, что вы делаете, вы как рыба в воде. То есть, в принципе, можете выполнять свою работу с закрытыми глазами, ходить на работу с закрытыми глазами. То есть у вас это все, мне показывают, автоматизировано. Также мне здесь показывают неудовлетворение, вроде как будто вы как захотите чего-то большего и будете пытаться это сделать, но мне показывают, что у вас здесь идет какой-то блок. Либо также мне могут показывать ваше физическое состояние, где у вас будут происходить такие всплески прилива энергии, могут быть, допустим, при медитациях, и, допустим, когда у вас пришла энергия, и вы готовы горы свернуть, и, скажем, видите шансы, как что-то можно расширить, куда-то двигаться, допустим, вот у кого, если свой бизнес, то что-то расширить, допустим, кто-то моет пол, и, допустим, если это лестничная клетка, а у человека такой прилив энергии, что он думает, я сейчас 2 помою, то есть вот меня прям прет. Но вот будьте здесь осторожны, я вот еще по поводу здоровья не смотрела, но мне здесь показывают, будьте осторожны с
распределением своей энергии. Не тратьте ее в холостую, потому что она как резко пришла, она также у вас резко и уходит. То есть у вас, знаете, как, допустим, вот один день вы великолепно себя чувствуете, понимаете, там, вымою квартиру, выстираю занавески, поглажу, повешу, вымою окна, все в доме приберу, сделаю генеральную уборку, приготовлю, схожу в магазин, приготовлю поесть, а на следующий день вы просто можете не встать. То есть здесь карты призывают, как бы, расходуйте, пожалуйста, свою энергию по назначению и четко понимаете, надо вам куда-то в какой-то кипиш вмешиваться, либо нет. Допустим, даже элементарно, вот если вы работаете в коллективе, то есть стоит кому-то помогать или нет, потому что здесь вы можете сделать за какого-то человека работу, человеку хорошо, он копейку свою получит, а вы, допустим, можете пластом после этого лежать. То есть будьте осторожны, не берите на себя сверх меры того, что не сможете вытянуть на своих прекрасных двоих. Я бы вот так сказала. Там мне показывают, что вы выполняете те функции, которые, скажем так, у вас наработаны, где вы чувствуете себя очень комфортно и делаете свою работу с удовольствием. Еще кое-что хочу посмотреть. Вот вас может заинтересовать параллельно еще какое-то дело, либо вы будете желать, знаете как, либо смены графика вашей работы, либо, скажем так, повышения, то есть пойти выше, дальше и лучше. У кого-то будет желание поменять работу, а кто-то будет считать, здесь я достигла максимума, я хочу больше. Вот мне вот так показывают. У кого-то может появиться покровитель, и, допустим, ваш финансовый доход может увеличиться. У кого-то, девочки, кто замужем, муж может начать, допустим, больше зарабатывать и как-то, скажем так, вас чем-то больше баловать, да, учитывая, вкладываясь в ваши интересы, то есть заботясь о вас, я бы вот так сказала. Здесь мне показывают вообще финансовую вашу такую стабилизацию, даже где-то сверх меры, я бы сказала, возможно, то, чего вы не ожидали, возможно, хотели это получить, и как бы до сего момента было какое-то разочарование, вы также могли вкладываться, то есть хорошо работать и так далее, применять свои усилия, качества, навыки и так далее. И здесь вам идет финансовый успех. И могу сказать, вот и внутренняя гармония есть, то есть удовлетворение самим собой, самой собой, и также вот удовлетворение в доме. У кого-то может быть, знаете, когда человек работает сам на себя,
вот ему комфортно, допустим, да, в домашних условиях, также если это офис, но он может выглядеть как дом, то есть вот где тепло, хорошо и уютно. Также здесь может быть какое-то партнерство, то есть также здесь может быть получение новых клиентов, то есть новый доход, да, от каких-то людей, которые могут войти в вашу жизнь. Мне показывают здесь финансовая ваша сторона, изобилие, вот гармония, вот вам хорошо, вот ну, прямо хорошо. У кого-то может проиграться так, что, повторяю, вот за счет мужчины у вас может как-то повыситься ваш финансовый доход. Это может быть новое знакомство. Вот еще любовную тему не смотрела, но мне показывают, здесь может быть новое знакомство, также некий человек, который может войти, финансово стабильный, который может войти в вашу жизнь с каким-то выгодным предложением для вас, и ваш финансовый доход увеличивается. Мне вот так показывают. Угу. Дам секунду. Мне здесь показывают, что вам особо тот период времени, который вы загадали, вам особо не до личных отношений. Вы как-то немножечко, возможно, вы и хотите этого, но мне показывают, что где-то будет сворачивать, допустим, те же новые знакомства, когда вы будете шарахаться, возможно, будете говорить, что я какая-то не такая, либо я недостойна, а почему он обратил на меня внимание, возможно, видеть какой-то корыстный интерес, да, партнеров, которые будут пытаться с вами познакомиться, как-то до вас достучаться. Здесь мне показывают, вы все-таки выбираете собственную зону комфорта, когда вы можете понимать, и вы понимаете, что вы нравитесь противоположному полу. Но здесь как бы вот почему-то вы будете видеть во всем, во всех, я бы сказала, партнерах, которые будут появляться в вашей жизни, что вами либо пытаются проманипулировать, либо как-то прогнуть, либо что-то от вас, извините, поиметь. То есть не будет как бы доверия. Могут женатые мужчины обращать на вас внимание, и вы будете, знаете, как хвататься за голову и говорить: Господи, да сколько можно, как достали уже. Вот такой момент может быть. Это на работе могут быть знакомства. Либо вот если вы работаете в какой-то компании, на работе могут быть знакомства. Так это знакомство может быть в поездке, опять же, по работе. То есть и вы будете понимать, что человек не свободен, и вас как бы это будет выбешивать. То есть у вас, понимаете, такие мужчины, как красная тряпка просто вот для быка, что вы как бы только бык, допустим, на красную тряпку кидается, а вы будете просто как бы сторониться. Также могу сказать, вот обращение мужчин на вас, и переживать будете. А почему вот эти переживания идут? Я хочу посмотреть, с чем они связаны.
Мне показывают, переживания будут связаны с тем, что вы еще не до конца восстановились после пережитых душевных, болезненных проблем, которые у вас были, допустим, в прошлых отношениях, возможно, которые вы тянете уже в течение года. Вот у кого-то вот так проиграется. Боитесь того, что может повториться так, как было, и как будто сама себе говорите: а я больше этого не переживу. Но оставляете как бы свой дамский платок в руках мужчины, и который, допустим, пытается с вами познакомиться, и ждете от человека, смотрите, что он будет делать дальше. Вам это интересно? Да, вам в какой-то мере интересно, у вас такой детский интерес, я бы вот так сказала. Детский такой, ну, если мое будет со мной, если мое никуда не денется, если дверь закрыта, в форточку влезет. Вот так вы. Вот у вас уже такой цинизм включается, и также вы говорите: если мое, то это будет со мной, если нет, то и фиг с ним. Вот как-то так. У вас уже вот, не могу сказать, что сильно вас будет тревожить, если кто-то из вашего энергетического пространства в виде мужского пола отвалится и перестанет оказывать знаки внимания. Вы особо-то как-то и не надеетесь на это, вы знаете себе цену. Да, вы знаете себе цену, вы четко знаете, чего вы можете, что вы можете дать партнеру, и вы четко понимаете, что вы такая женщина, что мужчина заикаться начнет, если вас в очередной раз не увидит и не услышит, понимаете, ни пить, ни есть, ни спать не будет. А что касается близости с вами, то здесь вообще мужикам надо быть очень аккуратными, потому что вы так вообще цепанете его по самое не могу, что здесь вот я говорю, человек заикой может стать, когда не получает вас даже своим взором, не то что дотронуться до вас не может. Но мне здесь показывают, все-таки, девочки, у вас такой период идет, что вы раны-то залезали свои после прошлых отношений, но все равно вот как-то в свое интимное пространство пока не особо готовы кого-то допускать. Вам как-то игриво. Вот смотрите, с одной стороны у вас идет страх и паника, а с другой стороны вы как-то игриво к этому относитесь. Ну я посмотрю, что он там выйдет на хромой козе ко мне или нет. То есть там после того, допустим, как вы его отфутболили, то есть будет человек как-то проявляться или нет, проявит он настойчивость или нет. Что-то как-то осень по вашему здоровью, я так понимаю, это катком асфальтированным проедет, вот каток, да, которым асфальт делают, как будто едет. А почему? Что-то грустить будете, девчонки, грустить будете сосредоточены сами на себе. Особо как-то не будет у вас желания с кем-то общаться, куда-то ездить, с кем-то чем-то делиться. Если, допустим, раньше думали выпить бокал шампанского, встречусь с подружками, либо там к родителям съезжу, либо с друзьями встречусь, а здесь у вас будет желание купить бутылку шампанского и 2 бокала выпить самой. Вот ни с кем ни о чем не разговаривать. Вот такое состояние мне ваши показывают.
Возможно, вот смотрите, девочки, пожалуйста, обратите внимание на свое здоровье. У кого-то могут быть заболевания, связанные с грудной клеткой. А, Где-то, возможно, у кого так проиграется сердечные боли, не дай бог. Зона рук, вот вообще грудная клетка до горла и грудь, вот на это обратите внимание, что теплее одевайтесь, кутайтесь, возможно, чтобы вас не продуло. Ну хорошо, а с чем это связано? Вот смотрите, у кого-то возможен переезд. Ваша задача не перенапрягаться. Здесь вот прямо, повторяю, вот какой-то как надрыв будет. Возможно, также переживание, что получится. А как это произойдет, допустим, там упаковать вещи, заказать машину, что это деньги. Возможно, вас будет раздражать, что за это надо много заплатить. Вот какой-то, вот какая-то душевная боль здесь у меня идет. Будьте осторожны со своими волнениями. И вот очень много страхов у кого-то проиграется, что будете переживать, как вот у какого-то процента, что можете потерять, допустим, свое жилье. Ну вот не знаю, мне все равно здесь какой-то как переезд показывают, смену места жительства. И это может отразиться на вашем здоровье, что нервничать очень будете. Ну хорошо, в итоге как получится. Ну, если вы будете переезжать здесь, смотрите, здесь вы должны выезжать на собственной внутренней силе и мужчины, и женщины. Здесь как бы надо будет сопли подтереть, собрать себя в кулак и понимать, я сильная, мне это надо сделать, я буду это делать. Убирать вот эти вот расстройства, убирать какие-то страхи, паники. Вообще здесь вот как панические атаки могут быть. Выключать это все. Вот прям, не знаю, драйвовую музыку слушать, там у кого какая реакция на какой, я имею в виду, у кого какая приятная реакция на какой фрукт, овощ, когда вы, допустим, нюхаете, кушаете, у вас радость, кого-то шоколадки радуют. Значит, вот это вот надо потреблять, потому что надо вытаскивать будет себя из вот этих вот панических атак, потому что мне здесь показывают как загнанного волчонка, который всего боится, как будто маленькая девочка, либо маленький мальчик, как будто человек никогда не жил, никогда не принимал никаких решений. Вот убираете все это и чувствуете свою внутреннюю силу, когда вы говорите, у меня все получится. То есть вы вообще, в принципе, мне показывают сами здесь себе и, скажем так, черт, который тянет вниз в преисподнюю, и целитель, который возрождает, понимаете, сам себе живительная вода. Вот здесь надо понимать, что страх убирать и, скажем так, вот эти вот душевные, мне здесь и одновременно и сильного человека показывают, и очень-очень ранимого, очень-очень трогательного. И ваша задача
перестать самой себе трепать, вот рвать лоскуты свою душу, успокаивать ее и чувствовать себя внутри, что все зависит от тебя. Вот как ты сделаешь, как ты будешь полагаться на себя, какой тон настроения ты себе с утра задашь, вот так у тебя день и сложится. Вот обратите, пожалуйста, на это внимание. То есть по здоровью могу сказать, вот сами себе зададите планку «я здорова», будьте здоровы. Будете расстраиваться, ну, я бы предложила не делать этого. Ваша задача на загаданный период времени вот если возникают какие-то идеи в вашей голове, если у вас есть желание двигаться куда-то, это знаете, как вам надо действовать? Вижу цель, не вижу препятствий, но не сметая все на своем пути, а делать это, скажем так, абсолютно спокойно. Вот как будто это у вас было запланировано на всю жизнь вперед, допустим, лет на 100. И вы как будто вот спокойно, то есть здесь у вас идет хорошая энергия. Ваша задача ее, не первые карты мне уже фонят о вашей энергии, использовать на свое благо, но не смотрите, не обращать внимания, допустим, на людей, которые пытаются свернуть ваши идеи, пытаются вам помешать, и понимаете, как собаки пытаются, как бешеные собаки пытаются кусать вас за ноги, останавливая вас таким образом. Ваша задача на это не обращать внимания. Вот видите цель и идите. Только не по головам, а спокойно. Ваша задача первая – это гармония вашей души с телом. То есть делать все абсолютно спокойно и не засиживаться долго на одном месте. Допустим, вам пришла какая-то идея, и вы говорите: ну да, было бы хорошо, и неделю ждете. Вот ваша задача, мысль пришла, прям встали, оделись и быстро пошли делать. Вот просто поймайте мысль, что я хочу донести. Не засиживайтесь долго. Ваша задача действовать, но не в агонии, в спокойном, нормальном состоянии, как будто вы, понимаете, всю жизнь так живете. Мысль пришла, делаю. Мысль пришла, делаю. Потому что таким образом у вас вообще откроется, скажем так, такая способность притягивать очень быстро в свою жизнь материальные блага, то есть и очень быстро реализовывать свои желания, понимаете? Если вот будет такая конструктивность, что ага, вот это делаю, вот это делаю, вот это делаю. Допустим, мимо идете в прихожей, в ванне свет горит, подсознание говорит: выключи свет. Не надо как бы делать так, что да, потом просто подсознание сказала, подошли, выключили. Нажали выключатель, все, света нет. То есть вам подсознание будет подсказывать, куда двигаться в самом наилучшем варианте в вашей жизни для вас. Мои дорогие, обнимаю вас, люблю. Желаю всем вам благ, исполнения желаний, и до новых встреч. Буду рада вашим комментариям.